Пані Євгеній, конференція Львів ПМД 2013 закінчилася. Дійшла до свого завершення. Ви були доповідачем конференції. Ви приймали активну участь, ви задавали питання, відповідали на питання. Що можете сказати про конференцію? Що сподобалося, що не сподобалося? Щось треба переробити, щось треба поміняти. Ваші враження. хочу сказати першої спасію організаторам. хоть они это и называют бета-версией, но, по-моему, вполне тянет на релиз. Очень хорошо и логистика, и контент, по-моему, все было на очень высоком уровне. И также я очень впечатлен уровнем и докладчиков, и аудитории. Очень хорошо. Все, все люди были подготовлены, все говорили очень интересно. Все говорили на хорошем уровне. Сразу чувствуется, что люди уже, мягко говоря, не первый день этим занимаются. И это относится как к докладчикам, так и к аудитории. Потому что вопросы из аудитории были очень интересные и такие, которые заставляли задуматься. А есть какие-то Я хочу пожелать организаторам, чтобы они это проводили регулярно. И если это бета, то ну, даже, то себе представить, насколько успешным будет релиз, 100 человек на первый раз, по-моему, это очень круто. И желаю, чтобы дальше уже конференция выходила на международный уровень, и э, приезжали докладчики из разных стран, и, может быть, уже э, зал будет. побольше об'ємності, щоб вмістити вже тисячі, а не сотні. Дуже вам дякую, дуже вам дякую, ми вбоскому придомотов організаторам. Дякую, дякую за вашу участь, дякую і успіхів у майбутньому. Спасибо.